Здравствуйте, я снова рада вас приветствовать. Мы сегодня продолжаем говорить о дисперсных системах. Тема нашей встречи – практическая работа, которая называется «Получение коллоидных растворов, применение химии в промышленности, экологические проблемы». Давайте сначала разберем алгоритм по выполнению лабораторной работы. Первое, вы должны изучить теоретический материал по теме лабораторной работы, внимательно посмотреть видео о проведении экспериментов, записать на листе для отчета дату, тему, задание, цель практической работы, заполнить отчет в табличном виде о проведении практической работы, сделать вывод о работе и сдать отчет на проверку преподавателю. Обратите внимание, что коллоидные растворы, они очень чувствительны даже к незначительным количествам примесей. Поэтому необходимо тщательно следить за чистотой используемых в опытах посуды. Недопустимо пипеткой, соприкасающейся с каким-либо раствором, отбирать другие растворы, так как при этом они приходят в негодность. А внутри пипетки может образоваться трудноудаляемый осадок. Реактивы, используемые в данном занятии, при взаимодействии друг с другом образуют труднорастворимые ярко окрашенные осадки. Поэтому следует следить, соблюдать аккуратность в работе во избежание загрязнения одежды, лабораторного оборудования и так далее. Итак, цель нашей работы – изучить способы получения коллоидных растворов методом конденсации и методом диспергирования. Оборудование – это электроплитка, вода, растворы феррум-хлор-3 хлорид железа, купрум-СО4 сульфат меди, H-хлор-соляная кислота, натрий-фтор фторид натрия, калий-4 феррум-циан-6 гексоцианоферрат калия трехвалентного, натрий-2 силициума-3 силикат натрия, лакмус. Значит, еще раз напоминаю, как вы должны оформить отчет о практической работе. В тетради вы должны на развернутом листе начертить таблицу, которая состоит из 3 столбцов. Первый – это опыт или эксперимент, второй столбик – порядок работы и третий столбик – наблюдения и выводы. Вы должны заполнить эту таблицу, и это будет вашим отчетом о проделанной практической работе. Прежде чем говорить о самой работе, давайте вспомним теоретические положения. Итак, коллоидные растворы относятся к дисперсным системам. В таких системах одно из веществ, дисперсионная фаза в виде отдельных частиц, равномерно распределено во всем объеме другого вещества, дисперсионной среды. Обязательным условием получения дисперсных систем является взаимная нерастворимость диспергированного вещества в дисперсионной среде. Дисперсные системы классифицируют по дисперсности, по агрегатному состоянию дисперсионной фазы и дисперсионной среды, по интенсивности взаимодействия между частицами дисперсной фазы и дисперсионной среды, по отсутствию или образованию структур в дисперсной системе. Коллоидные растворы – это высокодисперсные гетерогенные системы, размер частиц составляет от 1 до 100 нанометров. Коллоидные растворы иначе называют золями. Из классификации дисперсных систем по размеру частиц следует, что коллоидные растворы или золи занимают промежуточное положение между молекулярными и грубодисперсными системами. Этим определяет 2 возможных пути получения коллоидных растворов. Один путь состоит в укрупнении частиц при агрегации молекулы ионов, такой метод называется конденсационным. И второй путь заключается в измельчении крупных частиц до коллоидной дисперсности. Его осуществляют методом диспергирования. Составляющие дисперсной фазы в коллоидных растворах имеют сложное строение. Их называют мицеллами. Мицелла состоит из ядра, адсорбционного слоя и диффузионного слоя. Вся мицелла в целом электронейтральна. Но теперь давайте непосредственно перейдем к практической работе. Я вам предлагаю посмотреть видео первого эксперимента, который называется «Получение коллоидных растворов». В этом видео мы будем с вами получать соль гидроксида железа трехвалентного с помощью реакции гидролиза и будем получать соль гексоцианоферрата
меди методом пептизации. Коллоиды – микрогетерогенные системы, состоящие из тонко раздробленной дисперсной фазы с размерами частиц от десятков до сотен нанометров и дисперсионной среды. Коллоиды с жидкой дисперсионной средой и твердой дисперсной фазой называются золями. Основными методами получения золей являются конденсационные методы – укрупнение частиц молекулярной дисперсности до коллоидной и методы диспергирования – дробления частиц. Будем получать золь гидроксида железа методом конденсации. Для этого нагреем до кипения воду. В кипящую воду по каплям добавим раствор хлорида железа. Идет реакция полного гидролиза, но осадок гидроксида железа не выпадает. Образующиеся молекулы тригидроксида объединяются в агрегаты и создают ядро коллоидной частицы. Сравним полученный раствор с истинным раствором хлорида железа. В избытке хлорида железа образовался коллоидный раствор интенсивного красно-коричневого цвета. Это золь тригидроксида железа. Золь гексоцианоферрата меди будем получать методом химического диспергирования, пептизации. В коническую колбу нальем раствор гексоцианоферрата калия и добавим к нему раствор сульфата меди. Перемешаем содержимое колбы и оставим на 15-20 минут для завершения процесса пептизации. Получился коллоидный раствор коричнево-красного цвета. Теперь вы посмотрели видео, и вам нужно обязательно, напоминаю, в тетради начертить таблицу и записать в первый столбик название экспериментов, которые мы посмотрели. Получение золя гидроксида железа трехвалентного с помощью реакции гидролиза. И второй эксперимент – получение золя гексоцианоферрата меди методом пептизации. По окончанию практической работы вы заполните две другие графы. Следующий эксперимент, который мы с вами будем сейчас смотреть, это получение геля кремниевой кислоты. Гели представляют собой псевдотвердые, студенистые дисперсные системы с жидкой дисперсионной средой и твердой дисперсной фазой. Получим гель кремниевой кислоты. К раствору силиката натрия добавим 2-3 капли лакмуса. Синий цвет указывает на щелочную реакцию среды. Образование геля кремниевой кислоты требует создания в системе нейтральной среды. Поэтому при постоянном перемешивании добавляем к раствору силиката натрия соляную кислоту. Образовался гель кремниевой кислоты. Значит, мы посмотрели с вами эксперимент по получению геля кремниевой кислоты. Значит, свою табличку вы записываете опыт 3, это получение геля кремниевой кислоты. Давайте теперь перейдем к третьему эксперименту нашей практической работы. Он называется «Оптические свойства дисперсных систем». Подтвердим, что полученные растворы являются коллоидными на основе их особых оптических свойств. Коллоидные растворы, как и истинные, прозрачны в проходящем свете, но при боковом освещении наблюдается рассеяние света в оптически неоднородной среде. По ходу луча в коллоидных растворах наблюдается свечение, эффект Тиндаля. Для сравнения используем дистиллированную воду и истинный раствор хлорида железа. Кроме того, приготовим дисперсную систему с более крупными частицами. Это труднорастворимый фторид железа. Получим его смешиванием раствора хлорида железа и фторида натрия.
Разместим растворы в порядке увеличения размера частиц. Это дистиллированная вода, истинный раствор хлорида железа, золь гидроксида железа, золь гексоцианоферрата меди, гель кремниевой кислоты, полученный заранее, дисперсная система с осадком фторида железа. Для наблюдения эффекта Тиндаля требуется затемнение. Пропустим сфокусированный луч света через каждый раствор. Первый стакан. Раствор прозрачен, луч в нем не виден. Второй стакан. Раствор также прозрачен, луч не виден. Вывод. В стаканах 1 и 2 находятся гомогенные однофазные системы. Третий стакан. Наблюдается светящийся луч, эффект Тиндаля. Четвертый стакан. Также наблюдается светящийся луч, эффект Тиндаля. Большая интенсивность свечения в стакане с частицами большего размера. Это золь гексоцианоферрата меди. Пятый стакан. Наблюдается аполисценция, свечение во всем объеме. Шестой стакан. Перемешаем его содержимое, чтобы поднять со дна более крупные частицы. Также наблюдается аполисценция. Вывод. В стаканах 3 и 4 микрогетерогенная система, коллоидный раствор. В стаканах 5 и 6 грубодисперсная гетерогенная система. Итак, мы посмотрели третий эксперимент, и в нашу таблицу мы записываем третий опыт «Оптические свойства дисперсных систем». Теперь вам необходимо заполнить две другие графы: порядок выполнения работы, наблюдения и выводы. И не забудьте, что в конце работы вы обязательно должны сделать общий вывод. Ну а теперь давайте пойдем дальше. Давайте рассмотрим вторую часть нашей темы – это применение химии в промышленности. В современном мире химия играет незаменимую роль не только в промышленности, но и в быту каждого человека. На данный момент химия активно развивается и изучается, не останавливаясь ни на миг. Роль химии в жизни общества очень велика. Она применяется во всех отраслях промышленности, в природе, науке и технике. Человек, сам того не подозревая, повседневно использует химические реакции. Химическая промышленность – это отрасль народного хозяйства, производящая продукцию именно на основе химической переработки сырья при помощи химических реакций. Важнейшими продуктами химии можно назвать пластмассы, удобрения, синтетические волокна, фармацевтические препараты, красители, мыла и мыломоющие средства, минеральные удобрения, растворители, масла, косметику, парфюмерные изделия, пестициды, каучуки и резины, даже компоненты пищи и многое другое. 11 первых мест по объему производства принадлежат веществам серное, соляное, азотное, фосфорные кислоты, аммиак, оксид кальция, кислород, хлор, этилен и щелочи. Основой химической промышленности является химическая технология. Это наука о наиболее экономичных методах и средствах массовой химической переработки природных материалов и сырья в продукты потребления и промежуточные продукты, применяемые в различных отраслях народного хозяйства. Главной задачей химии и химической технологии является производство разнообразных веществ и материалов с определенным комплексом механических, физических, химических и биологических свойств. Вот давайте посмотрим области применения химической технологии. Это прежде всего химическая промышленность, нефтепереработка, нефтехимия, фармацевтическая и медицинская промышленность, пищевая промышленность, биопромышленность, легкая и текстильная промышленность, пластмассы и химические волокна, производство машин и аппаратов, ядерно-химические производства, нанотехнологии, стекло, керамика, цемент и кирпич, энергия и топливо, горное дело, металлургия, гидрометаллургия,
нагревание, охлаждение, кондиционирование. То есть очень большая область применения химических технологий. Химия в сельском хозяйстве использует прежде всего минеральные удобрения, регуляторы роста растений, средства защиты растений от вредителей, химические добавки, консерванты, корма для животных. На пересечении сельского хозяйства и химии возникли смежные науки – агрохимия и биотехнология. Их достижения широко применяются в производстве сельскохозяйственной продукции. Химизация – это одно из направлений научно-технического прогресса, основанное на широком применении химических веществ, процессов и методов в различных отраслях, например, в том же сельском хозяйстве. Основной целью химизации сельского хозяйства является обеспечение роста производства, улучшение качества и продление сроков хранения сельскохозяйственной продукции, повышение эффективности земледелия и животноводства. Значение химии рассмотрим, ее использование из химических веществ в различных областях промышленности. В фармацевтической промышленности основную часть всех лекарственных препаратов получают синтетическим путем. Благодаря химии совершены многие перевороты в медицине. Без химии у нас не было бы обезболивающих лекарств, снотворных средств, антибиотиков и витаминов. Химия также помогла справиться с антисанитарией. Характерной особенностью строительства – это быстрое освоение и продуктивное использование всего нового, что появилось в химической науке. Используется продукция химической промышленности, применяются и внедряются новые конструкционные полимерные материалы. Это пластические массы, синтетические волокна, каучуки, вяжущие и отделочные вещества и многие другие полезные продукты большой и малой химии. Химия и пластмассы – это особенно большую перспективу имеет применение пластмасс в автомобилестроении для изготовления кабин, кузовов и их крупногабаритных деталей. Кузова из пластических масс более надежны, долговечны, чем металлические, а их ремонт дешевле и проще. Наиболее широко пластические массы применяют для внутренней отделки самого салона автомобиля. Однако пластические массы не получили еще большего распространения в производстве крупногабаритных деталей автомобиля из-за недостаточной жесткости и сравнительно невысокой атмосферостойкости. Широкое применение пластической массы, особенно пленочные материалы, характерны для всех стран с развитым сельским хозяйством. Их используют при строительстве культивационных сооружений, для мульчирования почвы, драгирования семян, упаковки и хранения сельскохозяйственной продукции. В мелиорации и сельскохозяйственном водоснабжении полимерные пленки служат экранами, предотвращающими потерю воды на фильтрацию из растительных каналов и водоемов. Из пластмассы изготавливают трубы различного назначения, используют их в строительстве, водохозяйственных сооружений и других отраслях. В медицинской промышленности применение пластмасс позволяет осуществлять серийный выпуск инструментов, специальной посуды и различных видов упаковки для лекарств. В хирургии используют пластмассовые клапана сердца, протезы конечностей, ортопедические вкладки, туроры, стоматологические протезы, хрусталик глаза и многое другое. Если мы будем говорить о синтетических моющих средствах, то основой их являются синтетические поверхностно-активные вещества ПАВы. В ПАВ и СМС входят и другие компоненты – отбеливатели, смягчители, пенообразователи, ароматические отдушки. Для борьбы с насекомыми широко используются инсектициды. Инсектициды применяются в виде растворов, эмульсий и аэрозолей. Жилые помещения следует обрабатывать только препаратами, рекомендуемыми для этой цели. Это известные препараты хлорофос, дихлофос, хлорофосфорный карандаш и другие средства. Широко распространены химические средства гигиены и косметики. Косметика и гигиена тесно соприкасаются, так как имеют косметические
средства, лосьоны, крема, шампуни, гели для душа, зубные пасты, дезодоранты и другие, которые выполняют и гигиеническую функцию, и также декоративную. К важным гигиеническим средствам относятся также мыла и моющие средства. С развитием химии, помимо природных веществ, стали использовать синтетические вещества. Например, в качестве пигмента для губных помад используют органические синтетические соединения никеля. В пищевой промышленности химия тоже используется очень широко. Пища – это важнейшая составляющая часть человека, без которой он не может существовать. С пищей в организме человека поступают белки, жиры, углеводы, витамины, минеральные соли. Все эти вещества в организме, как в химическом реакторе, перерабатываются, изменяются, в результате которых организм получает энергию, строит новые ткани и, в общем, живет. Человек – это единственное существо на Земле, которое практически всю пищу подвергает химической или термической обработке. В настоящее время химические вещества широко используются в пищевой промышленности. Это красители, консерванты, усилители вкуса и запаха, заменители сливок, мороженого, получаемые на основе растительных масел и многое другое. Химия в повседневной жизни играет огромную роль. Она помогает приумножать плодородие почвы, сохраняет здоровье человека, одевает, изменяет внешность людей, облегчает труд человека и, в конце концов, экономит время и создает различные материалы, а также уют и комфорт. Но мы должны не забывать, что химия может принести и вред. Химия может стать и опасной для здоровья человека, и даже смертельной. Вы не задумывались, а сколько природной воды становится непригодной для питья в жизни населяющих ее живых организмов из-за сбрасываемых в водоемы промышленных и бытовых сточных вод. Неутилизированные бытовые отходы загрязняют природные ландшафты, превращая берега рек и луга в отвратительные помойки. Достижение химии – это не только благо, мы должны об этом помнить, но это и химическое оружие, и загрязнение окружающей среды, и озоновые дыры, и повышенное содержание нитратов, нитритов в продуктах питания, и ряд других проблем. И во всех возникающих проблемах и бедах виноваты люди, использующие достижения химии во вред себе и нашему общему дому, планете Земля. Понятно поэтому, что как важно современному человеку знать и правильно использовать достижения современной химии. На этом мы с вами рассмотрели тему сегодняшнего урока. Пожалуйста, выполните домашнее задание, то есть оформите отчет о практической работе в тетради для практических работ в табличном виде. Оформленную работу отправьте вашему учителю в виде фотографии, скриншота или непосредственно сдайте тетрадь для практических работ. Кроме этого, я вам еще предлагаю выполнить творческую работу, составить кластер применения химии в промышленности. Принцип построения кластера показан на слайде. На этом наш урок окончен. Благодарю вас за внимание. Используя материал урока, обязательно выполните домашнее задание, сдайте его на проверку вашему учителю. Желаю вам удачи!